Доброго дня. Как тебя зовут? Меня зовут Валерия, мне 14. А что сегодня будет происходить? Что ты для нас подготовила? Я буду петь. Свою песню будешь петь? Нет, я буду петь э, песню Марии Шерифович «Молитва». Ух, ничего себе! Ну давай показывай свой талант и далее мы разберемся, как оценить этот талант.

Девушки побежали. Спасибо. Ох, поставил бы тебе. Нет. Но сейчас скажу, да. Наверное, я так молюсь, чтобы на этой сцене появлялись такие прекрасные, талантливые, как ты. Именно так, так взываю к Богу, так, как ты сейчас пела, талантливо и прекрасно. И Бог слышит наши молитвы, я говорю «да». Спасибо вам большое. <связать> У меня даже слезы. На очах три так в такой. Спасибо. Большое. Ой, хоть мой контратюк классный! Серьезно, круто заспел. Спасибо вам большое. Все. Такого еще не было за 9 лет, чтобы Игорь плакал. Супер. Да, Ура. Да. А -а -а. А -а -а. Реально, мы, мы на мурашках ходили, вот такой... Мы... А -а -а. Даже тебя попробовали. Чисто, как слеза. Да, в слабеньку.